Велика вітчизняна війна закінчилася 68 років тому. В нашому селі Озерівка вже не залишилося живих учасників бойових дій. Відійшли у вічність колишні солдати, наші одностачани, які бачили обличчя війни. Але залишилися і живуть серед нас діти війни, живі свідки тих воєнних років, і сьогодні їхні спогади дуже цінні для теперішніх поколінь, наших дітей і онуків. Ми люди мирні, нам війна не потрібна. Сьогодні в світі так багато зла, але все ж перемагає і переможе любов, любов до ближнього, до свого народу, до своєї батьківщини і до рідного краю. Ця любов привела нас сьогодні у цю затишну оселю. Ця любов веде нас шляхом добра, пізнання істини і віри. Навчимося співчувати одне одному. Бути милосердними і добрими, бути чуйними до чужого горя. Якщо хочете, щоб добре чинили вам люди, так і ви вчиняйте із ними. Цього весняного сонячного дня нас запросила у гості родина привітних господарів Ніконових Микола Михайлович та Наталія Григорівна. Ми учні озеро сказали школи, хотіли школах почути від вас розповідь про ваше дитинство, яке було опалене війною. Когда вы родились, Михайлович? 39 года, 18 мая. А вы, Наталья Григорьевна? Я народилась 1943 года, 7 января, село Александровка, Владимировская района Николаевской области. Расскажите, будь ласка, про вашу семью, ваших батьков, Микола Михайлович. Ну что я могу сказать, отец погиб, а матери и четыре сестры нет Так, наша семья складывалась, отец, мать, и нас десять детей было. Четверо ну, неродных, ну, приемные, а то остальные все наши. А мы жили в село Александровка, жили бедно, когда прошла война, это нам мама рассказывала, что прошли немцы, у нас стояли, когда наступали, они пришел небесный киндер, киндер, прячьте, прячьте своих детей, сейчас будут наступать, мы все попрятались, в Тяжело, тяжело было. После войны мы приехали в село Озеровка. Здесь папаша строился, строителем работал. Мама дома хозяйка, бы детей много было. Папа после войны, после ранения умер в 1953 году. Детство наше было тяжелое. А так мы и прожили. Как война вплынула на ваше детство, Николай Михайлович? Я попал в детдом, был в там вырос. В 49 году тетка меня нашла, у нее был год. После года нашлась сестра старшая, забрала меня в школьный СССР. Там кончил школу, пошел в армию. В армию попал в Барнаул на механиков авиационных. Кончил школу там авиационную, попал, оттуда послали в Криворов. Переучился на борт механика четыре с половиной месяца летал на ту 4 А потом через полгода получили Ан-12. Летал полностью. На них в 66-м году вас. А в 60-м году пошел в Ан. Шесть лет служил. А потом судьба связала Наталья Григорьевна. А ваша Наталья Григорьевна? Я закончила школу в озеро 10 классов. Поступила в Николаеву сельскохозяйственную технику, бухгалтерского то закончила. Работала здесь с 1962 -го года. пока я на пенсию не ушла, работала в торговле. Какие якости вы тебе там людям, Николай Михайлович? Какие якости вы видите в людях? Я в людях все и доверяю, и уважаю, даже искренне уважаю. А вы, Наталья Григорьевна? Доброту, совесть, искренность. Скажите, пожалуйста, еще вы хотели побожать и молоде? Только всего хорошего, чтобы люди были честные, добросовестные. Уважали старших. Ценим, чтобы все ценное было, и чтобы честные были молодежь, достойные старшему. Спасибо вам за встречу, все вам на краще. Спасибо.